Selam алейкум, хайырлы акшамлар, Сыгылатыр телеканалының телесерджілері. Бүгін информацион программасына сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гульсум Халилова чалшам. Мне бетеки 25 daqiqa içerisinde Kırım ve Kırım etrafında yüzbergen sonki ve en aktual haberler üzerinde müzakere edeceğimiz ve elbette ki diğer haberler de mevcut ve onların ekseriyeti şüphesiz bizim davamız ile, bizim meselemiz ile bağlı. Onun için onlardan da vazgeçmeyimiz ve onlar üzerinde de laf etmeye planlaştırdık sayılı arkadaşlar. Böyle siyasi tahsili olan bizim milletimiz için bu gibi haberlerinin meraklandırılığı da elbette ki mühim olganını görüyoruz. Lakin ondan evvel keliniz Роман Спиридоновны bizim yayınımıza bağlayıq. O zaman informasyon programmalarında niyakta tarif edeceklerini bizlerge anlatmağa hazır. Роман, selam aleyküm. Dinleyimiz seni. Buyur. Алейкум селям Гульсум. Начнем мы с новости о том, что президент Украины Владимир Зеленский начал свой визит в Турецкую республику. Он встретился со своим коллегой, президентом Турции Реджепом Тайипом Эрдоганом. Встреча эта, запланированная на 16 часов, продолжается до сих пор. Мы ожидали, что в 5 часов президенты выйдут к журналистам и расскажут об итогах своих переговоров, но до сих пор этого не произошло. Мы следим мы в ожидании этой встречи для того, чтобы рассказать вам, о чем договорились президенты. Известно, что планировалось подписать ряд соглашений в экономической и военной сфере, в том числе речь идет и о покупке турецких беспилотников ТВ-2. Как сообщают источники, речь идет о покупке 40 таких беспилотников. Перед своим визитом Владимир Зеленский рассказал о своих ожиданиях о визите и заявил, что надеется на участие Меджлиса и Турции в работе платформы по деоккупации Крыма. Как я говорил, он накануне своего визита рассказал об этом, накануне встречи с президентом Реджепом Тайипом Эрдоганом, он рассказал в интервью турецкому агентству Демирен, где, среди прочего, заявил, что после 2014 года не было создано ни одной институции, которая могла бы стать площадкой для решения проблем Крыма. Именно поэтому власть инициировала создание Крымской платформы, и он надеется, что это поможет консолидировать усилия всех цивилизованных стран и общественных сил как в Украине, так и за рубежом для работы на благо Крыма, а значит на благо крымско-татарского народа. И, как я уже говорил, заявил, что надеется, что в работе над этой платформой примет участие и Турция, и подключится к этой работе Меджлис крымско-татарского народа. В Крыму начался ряд судебных заседаний, так называемых дел о терроризме и экстремизме, и дела, связанные с преследованием лидеров крымско-татарского народа и крымских татар. Так вот, сегодня в оккупационном суде Армянска был объявлен перерыв почти на месяц в судебном заседании по так называемому делу против национального лидера крымских татар Мустафы Джемилева. Сегодня на заседание вновь не явился ни один из свидетелей обвинения, и защита заявила ходатайство о принудительном переводе всех свидетелей, которые были приглашены повторно. Однако суд отказал в удовлетворении этого ходатайства, считая его преждевременным, поскольку судом не получены почтовые уведомления от приглашенных и неизвестны причины, по которым они не явились в суд. Но между тем, так называемая судья решила, что возможно допросить 3 свидетелей с помощью видеоконференции и назначила дату допроса на 12 ноября. Относительно других не явившихся свидетелей оккупационный суд примет дополнительные меры по обеспечению их явки. Я напомню, что оккупанты судят Мустафу Джемилева заочно. Дело в так называемый суд передали без уведомления его и его адвоката. Мустафу Джемилева обвиняет в том, что он якобы незаконно пересек границу Российской Федерации. Я напомню, что речь идет о попытке Мустафы Джемилева въехать в Крым из Херсонской области в мае 2014 года. Оккупационный суд вынесет приговор любой ценой, но цель международные суды. Так прокомментировал дело вице-президента Всемирного конгресса крымских татар Ленура Ислямова. Его новый адвокат Николай Полозов, он вступил в дела
Ленора Ислямова обвиняет в создании так называемого незаконного вооруженного формирования, диверсию, подрыв электроопор, в результате чего Крым остался без света. И Николай Полозов — это уже третий адвокат по этому делу, потому что ранее Совет адвокатской палаты Тюмени без объяснения причин лишила бывшего защитника Ислямова Алексея Ладина статуса адвоката, якобы из-за нарушения профессиональной этики. На прошлом заседании еще одному адвокату, который вступил в дело, Эдему Семедляеву, не дали времени даже ознакомиться с материалами. А вот Николая Полозова допустили к делу, он готовится к следующему заседанию оккупационного Верховного суда, оно состоится 26 февраля, и Николай Полозов уверен, что приговор вынесут любой ценой, потому что это исключительно политическое судилище, а следовательно заседание оккупационных судов лишь формальность. И это формальность перед иском в Международный суд по правам человека. Президент Украины Владимир Зеленский объявил 3 последних вопроса из 5, которых он хочет задать украинцам. Гаранта интересует, что думают граждане о сокращении количества народных депутатов до 300, о легализации медицинского каннабиса и о выполнении гарантий по Будапештскому меморандуму. Всенародный опрос Владимир Зеленский анонсировал во вторник. Первый вопрос стал известен только в среду. Глава государства поинтересовался, нужно ли ввести пожизненное наказание за коррупцию в особо крупных размерах. Второй вопрос прозвучал в четверг, и был он о поддержке создания на Донбассе свободной экономической зоны. Ответ на эти вопросы Владимир Зеленский хочет узнать 25 октября, в день проведения местных выборов. Он отметил, что такие вопросы могут стать ежемесячными или даже еженедельными. А тем, кому эти вопросы не понравились, он предложил задавать свои и оставлять их в комментариях под видео этого обращения, которое офис президента выложил на своем YouTube-канале. Ну вот вкратце о таких новостях мы будем говорить сегодня в наших выпусках. Мы надеемся, что появится какая-то новая оперативная информация о подписании соглашений между Украиной и Турцией, и пресс-конференция начнется. Мы об этом вам обязательно расскажем. В 19:00 и в 21:00 наши выпуски новостей «Заман». Смотрите, не пропустите. Мутлаха бақытжақмыз, çok sağ ol Роман. Bu bizim muhbirimiz Роман Спиридонов еді. Zaman informasyon programmalarına 19 Dauriye Тумерова Украин тілінде, 21:00-да Шевкет Наматулаев Қырым татар тілінде. Алы баражақ сайғылы арқадашлар, сейретіңіз, ұнытмаңыз, чөқ ве мерақлы актуаль тазе хаберлер анда олажақтыр. Біз ісе шымдылық пейда олған хаберлер üzerinde келіңіз біраз лаф етейік. Мәлім олғаны кебі Украина президенті Владимир Зеленский бүгін Түркия Жұмхуриетіне ресми зияретінен барып шықты. Бұндан евелесе Қырым платформасында Түркияның дайыл олажағы еле бағлы ұмытлеріне білдірген еді. Дүневін ОБСЕ-де Украина темсилчилері ОБСЕ тешкілятының temsilcilerini ve iştirakçılarını Kırım deokupasiyası boyunca platformada iştirak etmege çağırdı ve onların iştirakına umut etkenlerini Ukrayna anda OBSE'de Ukrayna'nın daimi temsilcisi bildirdi. Келіңіз beraberlikte şimdi Цимбалюкны dinleyik. Дозвольте поінформувати вас, що Україна виступила з пропозицією нового консультаційного та координаційного формату Кримської платформи з метою підвищення ефективності міжнародної відповіді на тривалу окупацію Криму. Айтқанымыз кебі, шымды Түркияде Украина президенті Владимир Зеленский болуна ве о саба саат 11-де анда келіп жүқты. Түркия Жұмхуриетінің президенті Режеп Тайып Эрдоган енді көрішіп өткергенлер. Анда бір чоқ аңлашмаларының имзаланмасы бекленілі. Аңлашмалардан бірі бұл Мудафа сасында олып кечкен аңлашмаларды бар ве оларны имзаламақ ақында да кечкен автобізлерге білдірген еділер. Бұл ақта айтқан да насыл аңлашмаларға келділер, да насыл весиқаларыны имзаладылар. Бірқач вақыттан соңра енді огренежекміз, білежекміз, менже чоқ вақытны алмайжек. Бұл вақытта Заман информацион программаларында да тариф етежеклер сайғылы арқадашлар. Бұнен бераберлікте Украина президенті Владимир Зеленский анда базы түрк матбуат васталарына интервью берген ве бір интервьюсында Владимир Зеленский Түркияның Қырым деокупациясы бойынша платформада иштирак етежегіне умутны білдірді. Келіңіз бераберлікте бұл меселе трафында не айтқан dinleyik.
Припускаємо, що це дозволить консолідувати зусилля всіх цивілізованих країн і громадських сил як в Україні, так і за кордоном для роботи на благо Криму, а значить і на благо кримсько-татарського народу. Ми дуже сподіваємося на те, що представники Меджлісу приєднаються до цієї роботи. Нашим спільним завданням має бути напрацювання рішень для якнайшвидшого повернення Криму під контроль української держави. Президент Владимир Зеленский bu beyanatına endi Qrim-Tatar Milliy Meclisi'nde de cevap verdiler. Hususan Milliy Meclis reisi Rifat Agachubarav Ukrayna internet vasıtalarına haberlerde izahatını bergen. Rus tilinde böyle seslendiren: наша цель как можно быстрее восстановить государственный суверенитет над Крымом. Это единственное условие, чтобы мы могли собраться вместе и жить на своей земле. Мы всегда говорили, что да, Украина — это наше государство, но наша родная земля, на которой мы хотим возродиться как нация, это Крым, как неотъемлемая часть украинского государства. Если органы государственной власти, в частности президент, не будут сотрудничать с Меджлисом в вопросах Крыма, это только нас ослабит, деп айтты Рифат Агачубаров. Бізлешімді жанлы бағда Ескендер Бариев бар, Milliy Meclis азамыз. Ескендер аға, селям алейкум. Алейкум селям, Жумлемізге ақшам шарфлер қайырлы олсын. Ескендер аға, мына Зеленскийні діңледіңіз, енді Рифат Агачубаров да өзінің изатыны берді. Зеленскийні айтқанына көре, о умут ете Milliy Meclis'nin iştirak edeceğine, ama emin olması lazım, zira Milliy Meclis bu gayeden vazgeçmez, doğru mu? Evet, vazgeçmeyecek. Çünkü Meclis, Rusya mahkemeler, işgal mahkemeler Milliy Meclis'ne yasak ettiler. Aynı sebepten onlar Milliy Meclis'ne yasak ettiler. Milliy Meclis bu temsili organ Krim-Tatar halkının. Evet, onlar Ruslar referandum yaptılar, bütün halkara meydanlarda aytalar bu Kırım'da yaşayan halkının kararını kabul ettiler. Onun için bu Kırım Rusya olarak için olarak ama tek Milliy Meclis o kararının bu bir beyanat etti bizim halkımızda ve bizim halkımız ve türlü millet halklar Kırım'da yaşayan başka milletler bu referandumga iştirak etmediler. Biz birinci günde işgal başından aktif iştirak edip bu işgaline karşı ve biz bunda Ukrayna'da olarak bu материковая часть Украины. Biz bütün aktif iştirak ettik. Mesela kanunlar hakkında, mesela bu RNBO yanındaki bir ekspert grup olganında bu strateji hakkında nasıl Kırım kaymak için. Ескендер аға, біз бұлар ештес? Алло, Ескендер аға. Biz bularını hepsini bilemiz. Yapılan faaliyet üzerinde çok yapılgan şeylerini bilemiz. Background'ını bizni seyretkenler, Kırım Tatarlar, şimdi Kırım Tatar tilinde laf etemiz. Olar background'ını yaxşı bile. Men gelecek hakkında biraz laf etmege isteyim. Şimdi Zelenskiy ayta ki Kırım Tatarlarının bu platformada iştirak edeceğini umut ete, hususan Milliy Meclis'nin. Siz bunu nasıl görüyorsunuz Eskender ağa? Nasıl etip sizince Milliy Meclis Kırım platformasının teşkil etülüvünde çalışmasında rol alabilir? Но Меджлис, он должен быть основой в этой платформе, потому что это представительный орган крымско-татарского народа. И я неоднократно говорил и публично, и повторюсь сейчас, для Украины именно крымско-татарский фактор является основным фактором и основным инструментом по деоккупации Крыма. Если они потеряют этот инструмент, если Украина не будет эффективно использовать крымско-татарский фактор, то, соответственно, перспектива возвращения Крыма и деоккупации Крыма у Украины никакой не будет. Поэтому сегодня как раз-таки украинское государство, строя свою стратегию, создавая платформу, в первую очередь, конечно же, должна опираться на крымско-татарском факторе, на факторе коренного народа, на факторе международного права,
которая определяет именно право на самоопределение самого коренного народа. А коренной народ четко дал свои позиции. И, конечно же, представительным органом коренного народа является Меджлис. И поэтому без участия Меджлиса невозможна никакая платформа. Поэтому в этом А как случае вы мы себе видим видите ряд практическое шагов. участие Меджлиса в этой платформе? Участие Меджлиса может быть, в первую очередь, это, конечно же, участие во всех международных площадках. А во-вторых, здесь украинское государство должно законодательно урегулировать вопрос представительства, нахождения Меджлиса в правом поле Украины. Для того, чтобы Меджлис как институт, как представительный орган был больше представлен во всех практически делегациях украинских, и не только в Турецкую республику, поскольку Турецкая республика, турецкий народ близкий нам и по языку, и по крови, и, скажем, исторически, а в любую европейскую страну, в любую, скажем, мусульманскую страну. И поэтому здесь очень важно, чтобы Украина четко выстраивала место Меджлиса крымско-татарского народа, его представителей в процессах усиления платформы и поиска круга друзей. Потому что платформа — это в первую очередь круг друзей, которые, в принципе, совместно вырабатывают дальнейшую тактику по принуждению Российской Федерации освободить Крым и восстановить целостность Украины. 6 yıl aman 7 yıl olacak ve biz endi 7 yıldan beri Kırım yönelişinde bir faaliyetinin yapılması, halkara seviyede faaliyetinin yapılmasını bekliyoruz ve bugün öyle oldu ki Allah'a şükür böyle bir platforma tızılı. Ama ben şunu sormağa isteyeyim. Rusya'nın iştirakı olmadan sizin düşüncenizge göre böyle platformanın faydası, semiriliği olacak mı? Но Мересем эбет bu taraftan çok çalışmayı эбет bu platforma hakkında tek bugün değil, 5 yıl devamında laf etti. Эбет bu Cumhurbaşkanı Poroshenko olsun, şimdi Zelenski bu platforma hakkında konuşa. Ama мен Мересем bu прошло определенное время, накопился определенный опыт, и мы видим конкретные действия сегодня Министерства иностранных дел Украины, когда, с одной стороны, ведутся встречи с послами различных стран, когда мы видим, что на различных уже международных площадках более активно начинают заявлять о формировании данной платформы как некого института международного, где должны быть выработаны четкие правила взаимоотношения и выработки совместных действий, и это правильно. Ну и, конечно же, я надеюсь, что если будет идти дальнейшее, так дальше будут идти более конкретные шаги, то мы сможем получить достаточно серьезную поддержку. И это должно, с одной стороны, проводиться такая работа государством, с другой стороны, общественным сектором активно должна вестись работа на уровне общественности. Потому что даже если взять ту же самую Турецкую республику, ведь не каждый гражданин, обычный гражданин Турции, четко понимает проблемы оккупированного Крыма и проблемы крымско-татарского народа. Для этого нужна широкая информационная поддержка и работа с гражданами Турецкой республики. Я уже не говорю о гражданах других стран. Поэтому платформа может работать, когда она выстроена системно, когда она работает на всех уровнях, начиная от государственного уровня, заканчивая общественным уровнем. И, соответственно, когда каждому сегменту предназначена четкая задача, определена четкая задача и предназначена четкая роль. Endi meclisinin bir faaliyet yürütülüp başladı mı? Yani bilmeyin belki. Alo. Алло, Endi meclisinin bir faaliyet hükümet alıp barmağa başladı mı? Yani bilmeyin belki Dışişleri Nazirligi bu platforma etrafında endi müzakerelerini başlay. Zelenski şimdi mesajlarını beri belki de bir koruşuv planlaştırıla. Мы совсем недавно начали увидели активную деятельность со стороны Министерства иностранных дел Украины, со стороны Офиса президента.
Поэтому сейчас пока говорить преждевременно о том, что конкретно было предложено, но на самом деле есть уже определенные четкие посылы. Эти посылы действительно были Меджлис крымско-татарского народа со стороны Министерства иностранных дел. И совсем недавно мы как раз обсуждали о том, что нам надо собраться для того, чтобы проанализировать те посылы, которые дает нам компетентный орган Украины, с одной стороны, и с другой стороны, мы должны подготовить четкие свои предложения, исходя из уже нашего опыта, который, я бы сказал, достаточно уже серьезный. И, соответственно, мы готовы подготовить ряд серьезных предложений для развития платформы по деоккупации Крыма. А можете сказать, какие именно предложения, или рано еще? Я думаю, сейчас преждевременно об этом говорить, тем более, если я буду говорить субъективное свое мнение. Я думаю, когда мы обсудим это на уровне Меджлиса и определим, какие направления мы можем озвучивать публично, какие нет, тогда мы обязательно поделимся. Ve siz şimdi elçilerle konuşuyorsunuz. Geçenleri ben yanlışmasam Pakistan Büyükelçisi'nin yanında konuştunuz. Bu meseleyi müzakere ettiniz mi? Evet, bu konularda biz konuşup yaptık. Hem Pakistan Büyükelçisi'nin hem Çernogorya bugün sabahtan konuşup oldu. Hem Avusturya, hem Pakistan, hem Malezya. Biz bu konuşmalar hem Britanya, ne sebepten biz böyle konuşmalar yaparız? Evet, başında biz bu prezent yapamız bu zaложники okupasyon kitapçığını. Çünkü biz bu nasıl yaşayış işte bizim halkımızda bu yıkım yaşayış tarih hakkında. Ama однозначно мы в том числе в дискуссиях, нам многие послы, с которыми мы встречались, говорили о том, что МИД выходил на них, встречались они с первым заместителем имени Джапаровой, и речь идет о платформе. И, кстати, ряд предложений, которые мы предлагаем послам по сотрудничеству, они как раз обозначали, что многие из этих предложений могут стать основой платформы, деятельности в дальнейшем платформы. Поэтому мы не придумали чего-то, скажем, сверхъестественного, но мы со своей стороны готовим конкретные предложения, исходя из нашего опыта, и конкретные предложения, которые могут принести результат в кратчайшее время. И поэтому мы со своей стороны, конечно же, продолжаем. У нас есть целый график встреч с послами различных стран. И, конечно же, мы будем озвучивать эти идеи. И в том числе мы говорим о том, что существует международное движение за деоккупацию Крыма, солидарность с татарским народом Либерей Крымия, которое в ближайшее время будет презентовать свою стратегию. Çok sağ olunuz Eskender ağa. Bizle bağlanğanız için Eskender Bariyev, Milli Meclis azası ve Kırım Mecburiyetinде ТР телеканалының yayınlanan 5 dakikadan Zaman informasyon programması devam ediyor. Ukrayna tilinde Enis Itumerova sizlerge sonki haberlerini tarif edecektir. Sonra biz bu studiyaga qaytacağımız ve bu haberlerinin müzakerelerini çeşit türlü misafirlerinin laf etmege devam edecekmiz. ATR ile olunuz. Görüşkence.